Дорек Марков, ковник ходорских уланов. Кровь древних ходорских воинов течет в венах Дорека. Под его руководством бойцы 29-го штурмового батальона воюют на поле боя как единый организм, беспрекословно выполняя распоряжения своего командира. Они всегда готовы сражаться до последнего бойца, выполняя приказ. Любого ходорского солдата Дорек считает своим братом. Но кавалеристы всегда были ему ближе, ведь он происходит из династии боевых всадников. Будучи молодым, Дорек обучался военному искусству под руководством своего отца с утра до вечера. Позже он сражался плечом к плечу с ним на границах с землями Цигнар. Он навсегда запомнил кровавую битву, в которой увидел, как его отец падает, сраженный цигнарским кавалеристом, закованным в тяжелую броню. Отряду Маркова тогда удалось одержать победу, но спасти смертельно раненого наставника он не смог. Спокойное достоинство, с которым его отец принял смерть, произвело неизгладимое впечатление на Маркова. Во время самых жестоких боев он вспоминает об этом и стремится быть таким же бесстрашным. Марков заслужил практически все военные награды Ходора. Его батальон отличился при захвате Лаэля и при осаде Моровена. Уже давно он является одним из главных ударных кулаков ходорских войск. Скакун по кличке Горлич несет Маркова в бой в первых рядах бойцов, которыми он командует. Дорек долго дрессировал лошадь таким образом, чтобы та не боялась шума битвы. Копье ковника, с гранатой, закрепленной на конце, вызывает при ударе взрыв такой силы, что может нанести ощутимые увечья даже боевому роботу, в то время как сам наездник появляется из облака дыма совершенно невредимым. Марков известен не только как бесстрашный воин, но и как хороший тактик. Умение Дорека отвлечь на свой батальон основные силы противника и не потерять при этом большого количества солдат очень ценится командантом и русским. Форкастер часто обсуждает с Дореком планы будущих сражений. Сила и ум Маркова служат напоминанием о существовании древних и славных династий, наследники которых по сей день ведут войска вперед во славу Ходора.